Здравствуйте, дорогие подписчики и гости моего канала. Огромное спасибо, что вы активны, пишите комментарии, ставите лайки. Девочки, выпало немножко из графика, потому что были экскурсии. Ну, Адамяна, конечно же, я посматривала. И запишем обзорчик на 2 видео сразу, которые выложил Адамян. В очередной раз Кокочка с Адамяном приехали к бабе Тане. Нужно же укольчики делать и бабе Шупе организовать кормление. Желудочек, чтоб порадовался. Прибежали налетом. Бабка сидить куняє. Мама, що ти тут? Як діла? Що ти будеш їсти? І все таке бегом же ж. Со стороны, прям смотрелось, как будто говорящую собачку пришли покормить. Быстро миску кинуть и убежать. Синок, а чого ви їсти не будете? Ну, так там же є. А чого? Не, мы не будем. Девочки, а знаете, почему не будут? А потому что Надька ж не наготовила на тракторную бригаду. Не, она-то на тракторную наготовила, но это не их вариант. Там нужно готовить сразу выварки. И если эти 2 голубя произведут кормление на планетной, то бабке ничего не останется на вечер. И придется напрягаться, становиться за плиту и готовить, кушать херями. Это ж не их вариант. Думают, да не, пусть остается, мы там где-нибудь перекусимо ресторанчику. Хай тут Надька вошкается, оно им 300 лет не надо. Адамян быстро взял у бабки сахар в норме, побежал ей греть. Очередные голубцы, я так поняла, Надька уехала на 2 дня, и бабка питалась чисто голубцами. Ассортиментик, шикарнейший. Быстро покидав бабке в тарелку еду, і уже руки в ноги, обуватися, все, надо бежать. Це капець. Отак зависить від чоловіка. Це раз приїхали, другий раз, іще. Это ужас. Як таке возможно? Всю жизнь надо посвящать этой бабке. Теперь вы понимаете, насколько он зависим от Надьки. Надька ему своего рода дает свободу. Адамян быстро обувается в лужи, и тут бабка каже: «Самвельчик, так а таблетки ты шо мені не дашь?» А он: «Які таблетки?» Ты думал, достаточно просто покормить? Ну, Надя ж там клала, там надо 2 таблеточки мені. Он в психах возвращается и дает ей 2 таблетки. Что бабка даже не успела обмолвиться пару словами, сразу текать. На вечер, конечно же, отправился Кокочка исполнять это задание, покормить бабку. И что мы слышим? Коленька приехал в 5 вечера, натолкал бабку гречкой, котлетами, салатиком, уколол ей инсулин, и на этом, девочки, баста. Показал нам кусочек, что приехала Надька. Надька померила ей сахарек. 11 вечером был после Коленьки. И видно, не добрав по единицам ночной инсулин, у бабки с утра уже, девочки, 10 сахар. Все начали обвинять Коленьку, что вот, он неправильно ее покормил. Ну, возможно, потому что не объявили, какой был сахар перед. Но, если честно, я подумала, что они просто не вкололи ночной инсулин, поэтому у бабки с утра высокий сахар. Ну, а на следующий день уже голубятня прилетела на планетную, конечно же, на свое кормление. Контентик свеженький. Сейчас Надьку палкой потыкаем, может, развоняется. Вот и будет ролик для Ютуба. Да, Дамян? Ой, привет! Надя приїхала. Ой, привет, як дела? Нормально, як отдохнула? Нормально. Хорошо отдохнула, говорит Адамян. Весь интернет гудит. Де гудить? А шо я? Хай гудить, то уті.
Ах, сдержалась, не стала говорить, кто. А шо ж ты, Надька, так? Нет, подожди, но это ж ты провоцируешь зрителя, специально выставляя такие видосы в ТикТок. Их, естественно, копируют и выставляют в виде шортса в Ютубе. И что вы там говорите? Ты, наверное, забываешь, у тебя очень короткая память. Да еще и подружаек своих подговорила. Как же на камеру так сыграть и потроллить зрителя? Девочки, 3 подруги с рюмками в руках улыбаются и начинают звездеть на зрителя и говорят: вот, мы подруги, вас никто так не встречает. Посмотрите, у нас 30 лет мы дружим, ніколи не поругалися. А вы кто? Вы никто, девочки. Это слова Оли с подругой Надькиной. Ви нам завідуєте, дивіться, як мене зустрічають, кричить Надька. Это отім, шановні, ось дивіться. И рюмкой лезет в экран. А что ты хотела, Надька, с этого ролика? Получить? Тебя облизать все должны были? Ну нет, конечно. Ты, естественно, получила кучу хейта. Сама на это пошла. Ты хотела его, понимаешь? Если бы ты просто сняла коротенькое видео, как тебя встретили, и без комментариев, которых ты отпускала в сторону зрителя. Никто, может быть, и тебе слова и не сказал. Но нет, ты сама этого хочешь. Можно подумать, что у всех зрителей, нет подруг. Если вы встречаетесь только за рюмашкой, то есть подруги, которые встречаются также, выпив чай, кофе и так далее. Надька каже: я ж на поминки їздила. І все, я не пила. Ты просто забыла, да, про этот шортс? Сначала ты с подружками встретилась, хорошо, а на следующий день, конечно же, пошла на поминки. Тут ТВ сидит и говорит: Самвелка, помогіть оце викинуть ці цвіти, вони такі тяжолі. Боже, Надька трактор. Не надо, я сама все вытащу. Дураков работа ищет, так что, Надька, давай, рви пупок дальше. А то у голубей там с прокладочками ходят, уже сфинктер не держит. Давай ты надрывайся. Бабка каже: ой, мені ото фото Ірочкине напоминає її в молодості оце Толкунову. Актрису. Ой, да что вы. Я смотрю, прям все у вас. Артисты, актрисы. Так и хочется всех высший ранг записать. Где Толкунова, где Ирочка? Я вообще не поняла, девочки, совпадения. Но бабки наснилось, хай так и буде. Рыжий Бобик все добивается у бабки. Кто ж самый красивый у нас в семье? Так же хочет, чтобы она его похвалила. Бабка, девочки, не сдается. Ви мені усі одинакові. Я вас люблю, ви всі хороші, нормальні и красиві. Задамян, конечно, рассчитывал, что бабка скажет про Эдика. Но нет, девочки, сдержалась. Я ж ее немножко зауважала тут. Думаю, ничего себе. Дурепа, а не обидела своих детей. Самвелка, а де оті фотографії? Оті там мені так подобається, там ми такі красиві. Не можу їх знайти. Покрали, хтось украв, каже бабка. А Дамян говорит: мама, так они у меня. Я когда в Киев ехал, говорит, я ж брал фотографии с собой. Ты что, не помнишь? А, каже. Да? Тоді береги їх. Но самое интересное, что сразу у бабки все покрали. А ты не могла спросить у сыночка: сынок, ты не брал фотографии? А то щось я забыла. Не, покрали, то пупки крадуть. Фотографии покрали, сервис покрали, мать моя женщина. Конечно же, все меряет по себе. Где криво что лежало, надо сразу потянуть до дому. Надька на кухне щебечет со своим любимкой, а я так понимаю, в это время
Кокочка снимает Хиряму на свой канал. Ведут светские беседы, девочки, про памперсы. А Надька вихвалиться нужно. Самвелка, я тобі тут огурцы привезла. Як будто в Дніпрі нет огурцов. Давай, бери, оце закриєш, покажеш на свій кулінарний канал. Фея-спасительница. Надька хочет канал Адамяновский со дна вытащить кулинарный, чтоб совсем не затух, да? Ну, идут обсуждения, как же закрыть эти огурцы в кетчупе. Ну-ну, мы понаблюдаем за этим, как засохнут огурчики и полетят в очередной раз в мусорку. Так что, Надька, зря стараешься. Не верю в то, что в эту жару Адамян захочет снимать ролик для своего кулинарного YouTube-канала. Адамян каже, а якщо не получится? Та чого? Все в тебе получится. Вона говорить, ну якщо не получится, віддам, каже, на ігрінь. Там все поїдять. Кокочка, девочки, возмутился. Скільки ти будеш ту ігрень вже оскорблять? Оскорблять, девочки. Коленька, это совсем малость ты услышал. На что Адамян отвечает, а что я? Я всю правду говорю. Им что не дай, вони все пожруть. И что-то ты, кокосик, не возмущаешься, и задницу за них не рвешь. А как по врачам ходил, так більше не пойду. Кричал, визжал, и морду готов был набить. Что случилось? Смотри, какой шанс тебе выпал с Адамяном поспориться. Не по зубам тебе хозяин, да? Надька приехала, а контентик как-то не идет. Ну и тут Адамян вспоминает, как Дианка сняла Ирочку, и кто-то вырезал шорт, где она в бигудях идет, возмущается за шоколадные конфеты, что они очень дорогие и, естественно, невкусные. И там повалился на Ирку хейт. И в бигудях, и жаба, и глаза, в общем, обсудили всю внешность. Но подождите, ребята, вы сами это выкладываете. И знаете, как ваши хейтеры на это реагируют. Зачем вы это делаете? А все за тем, чтобы Диванка заработала. Ирочка готова это терпеть. Так что, Адамян, не возмущайся. Прошлись по внешности. Да я никогда в жизни. Вам нечем заняться. Кабучит, а вас всех шворнем надо. И туда, и сюда, и той стороной, и пятой, и десятой. Говорит, что вы делаете со своей жизнью? Прожигаете ее тут в Ютубе. Одно дело я зарабатываю, а вы... Адамян, я тебя удивлю. Мы так, как и ты, зарабатываем только на тебе. И в отличие от тебя, развлекаем своих зрителей. И прям никогда никого ты не обсуждал. Да что вы говорите? А Ясю как ты обгадил в ТикТоке, фотосессию или свадебна, девочки, или перед свадьбою була. Боже, та ти подивися, у тебе отут висить оцей підсвинок, почеревок. Як тебя могли так сфотографировать? Ты что-нибудь с этим делай. Ты худей, и то не так, и все не так. Девочки говорит, не, это Яся меня попросила. Конечно, Яся тебе просто показала. Ну, а ты прям в лицо начал ей все выговаривать, что тебе не нравится. А про Газана забыл, как ты цеплялся к его носу, к его внешности. Ой, ты капец похож на моего брата, тоже такой носатый. Нос, как у орла, не твои слова, нет. И это только малость того, что мы помним. Повозмущался, и тут Надечка выдает нам, девочки, перлы. Ой, Самвелка, а ти замітив, яка в мене рука легка? Адамян даже сразу не понял, о чем речь идет. И говорит, де? Ну, де у ТикТокі. Я як кину подарочок, а потім як починають тебе закидувати. Адамян говорит, да, Надя, видел. Надя, не траться.
Це ти вже дуже слишком много на мене тратиш. Ага, щас. Будеш ти мені ото ще указувати, куди мені і на що мені тратить Самвелка. Ні, девочки, це її не остановить. Весь смысл жизни Надьки только в этом и заключается. Делать хорошие дела Адамяну и получать от него похвалу. И, конечно же, страх, чтобы он ее не отвергнул. Для этого она все, девочки, это и делает. Надька еще пыталась повозмущаться, как обычно, на зрителей, что там на Колину маму что-то говорят, и бубонят, и бубонят. Но я скажу так, правильно зрители многие в комментариях написали, не выкладывайте видео. И никто вас трогать вообще не будет. Про вас забудут, как страшный сон. Но нет, вы хотите и рыбку съесть, и на известный орган присесть. Такого не бывает, Надька, запомни. А я, девчонки, на этом закончу свой обзор. Всем желаю приятного солнечного денечка, здоровья и чистого неба всем над головой. И, как обычно, жду вас в комментариях.